Доброго солнечного утра, дорогие мои! Время вашей любимой темы в долгом гадании. Цыганское гадание. Что стучит, что бренчит, что уходит, что приходит, чем дело кончится, чем сердце успокоится. Ваша любимая тема. Давайте ее уже повторим. Я снимаю это видео в Подмосковье. Напишите, откуда вы смотрите меня. На нескольких колодах посмотрим сегодня, затронем аспекты личной жизни, карьеры, финансов, что уходит, что приходит, чего ожидать от высших сил. И по традиции на моем канале получим подсказку от Ленорман в конце видео лично для вас. Первая карта, вторая карта и третья карта. Как вам лучше поступить в ближайшее время? Подсказка от высших сил. Загадывайте сейчас и смотрим в конце видео. Обязательно до конца досматривайте. Итак, дорогие мои, поехали. Цыганский расклад. Моя бабушка учила меня этому раскладу. У нее были игральные карты. Мне было 6 лет. Она доставала, и она называла это «выражить». Вот, давайте будем выражить, дорогие мои. Итак, что стучит? Что стучит? Семерка посохов. Стучит ситуация равновесия. То есть если сейчас что-то вы проживаете достаточно сложное в своей жизни, непростое, то эта ситуация, она уравновесится. Семерка посохов, карта покоя, гармонии, карта где-то замирания именно с целью накопить ресурсы. Стучит то, что нужно успокоиться, что нужно здесь немножко себя привести в порядок. Что вам это даст? Новую финансовую возможность. Копите ресурсы, чтобы совершить какой-то финансовые здесь изменения, найти новый источник дохода, например, поменять работу, да? То есть вы стоите на пороге перемен здесь, для которых вам нужна энергия. Смотрим дальше, что бренчит, что бренчит. Рыцарь мечей. Общение с персоной моложе 35 лет, представитель воздушной масти, весы, близнецы, либо водолей. Возможно, здесь такой человек войдет в вашу жизнь, либо здесь будет, знаете как, немножко, это карта иррационального поведения еще, рыцарь мечей, и вы будете стоять на пороге принятия важного решения, от которого будет вас немножко в разные стороны бросать, да? Вот зачем вам это? Почему это в вашей жизни? Вот это неспокойствие, вот это вот ощущение, что как бы не на своем месте. Для чего вы должны это пройти? Чтобы выйти в новые какие-то отношения. Чтобы личная жизнь заиграла новыми красками. Чтобы было принято решение комфортно для вас. Ну и кубковый король здесь на пороге, дорогие мои. То есть если здесь в плане личной жизни было затишье, она будет обновляться. Если у вас есть постоянный партнер, тогда с ним будет буквально весна. Кубковый король, обновление отношений, оттепель, ощущения новые, и, в принципе, жизнь между вами играет новыми красками. Вот так. Давайте смотрим дальше. Что или кто на пороге? Карта звезда. Очень красивая карта в этой колоде, и это про осуществление желания какого-то, да? По звезде достигнете цели своей. По звезде будет осуществление задуманного. И цель это, скорее всего, большая, масштабная, словно звезда. Что вам это даст? Давайте посмотрим. Напоминаю, есть запись на личные расклады, прогнозы, ссылка в шапке профиля, либо под видео. Что вам это даст? Эта звезда что вам даст? Эмоции, огонь, страсть, вдохновение по дьяволу, да? По дьяволу может быть много денег, кстати говоря, это тоже у нас карта дьявол. Вот такие деньги, знаете, деньги рекой. Звезда дьявол, да, может быть. Причем по дьяволу очень часто деньги в черную бывают, да? Деньги мимо кассы, тоже такая карта дьявола. То есть будет осуществлено какое-то желание, а может быть это будет крупная покупка чего-то. И это очень сильно может изменить вашу жизнь, буквально добавив в нее красок и эмоций. Идем дальше. Кто или что на крыльце? На крыльце это уже вот-вот стоит. Кто или что? Девятка мечей. А на крыльце очень много у вас страхов и сомнений, которые могут вам мешать идти вперед. И эта карта, она, знаете, про то, что не так страшен черт, как его малюют. Поэтому
Не накручивайте себя, говорит вам девятка мечей. Сами себя не закапывайте, что ли, не верим в собственные силы. У вас все получится, говорит вам эта карта, все не так плохо, да? Что вам дадут эти эмоции, эти энергии? Что они вам дадут? Ага, король Пентаклей. Какую-то новую финансовую возможность. Но четко через весь расклад идет тема финансов, что что-то должно поменяться в работе, в карьере, в плане вашего продвижения. И по королю Пентаклей это может быть какая-то финансовая выгода, подарок судьбы может быть деньги через мужчину, да? Может быть, вы здесь ждете, например, каких-то денег от мужчины и опасаетесь, будут они или нет. Вот король Пентакли говорит, что такая финансовая возможность, она, конечно, сложится, дорогие мои. Давайте посмотрим, что уходит. Ну-ка, что у нас уходит? Вуаля, колесо фортуны. Уходит некая цикличность в вашей жизни, уходит ощущение, что вы ходите по кругу, что что-то повторяется, да, в вашей жизни из цикла в цикл. Что вам это даст? То, что вот уходит колесо фортуны, что вам это даст? Уход цикличности. Ну, по тройке мечей, с одной стороны, это может вам дать ощущение, что как будто кто-то вставляет палки в колеса, да. С другой стороны, вот эти перемены, они будут вас приводить на порог принятия новых решений. То есть в жизни будет что-то меняться. Давайте мы расшифруем еще эту карту, да. Как будто кто-то вставляет палки в колеса. Зачем? Ага, чтобы появились новые возможности. Восьмерка посохов через коммуникацию, через общение, через умение выстраивать связи и контакты, через социальные сети, опять же, да. То есть все это к тому, чтобы вы здесь не зацикливались, чтобы вы не застревали в ситуации, которая по кругу повторяется. Может быть, вы из чего-то не можете выйти, да, как будто цикл постоянно вот такой зацикленный, кольцо замкнуто, да, получается. И вы, благодаря вот этой ситуации, которая может быть не самая, скажем, приятная в моменте, вы находите новые возможности для коммуникации, для общения. Это прекрасно, дорогие мои. Что приходит? Смотрим. Ох, и солнечный сегодня день. И мы с сыном собираемся достраивать снежный дом. Сейчас закончу видео и бегу к нему. Итак, что приходит? Что приходит? Шестерка посохов. Победа над самим собой. Победа над обстоятельствами. Победа над окружающими где-то. Доказать всем: я быстрее, выше, я сильнее. Шестерка посохов. Что вам даст это ощущение победы? Что вам это даст? Шестерка мечей. Движение, движение вперед, новые горизонты открываются для вас, новые маршруты открываются для вас, новые возможности. Через ваши победы жизнь становится более интересной, насыщенной, наполненной приключениями, путешествиями, новыми эмоциями и новыми впечатлениями, дорогие мои. Это ли не прекрасно? Здорово! Давайте смотрим, чем дело кончится. Чем дело кончится? Ох, люблю я этот расклад. Вот прям душой отдыхаю, когда снимаю его. Чем дело кончится? Императрица. Плодородная, плодотворная, богатая, в красивом платье, уважаемая женщина, ценная, почитаемая, мать, жена, хозяйка замка. Очень классная карта для женщины. Самая ценная, я бы сказала, да? Дело кончится тем, что вы обретаете статус императрицы, да. Может быть, это будет брак, может быть, это будет какой-то переход отношений на другой уровень. Может быть, это будет прибыль, потому что императрица – это еще и всегда у нас про урожай и про прибыль, да. Что вам даст это ощущение? Что вам это даст? Мгм. Перерождение. Карта перерождения для кого-то проиграется, кстати говоря, как беременность, да, потому что императрица – это у нас еще и карта очень фертильная, да, и тут меняется ваш статус, то есть из одного статуса в другой. Мгм. И новые возможности. То есть что-то вы отпустите от себя, отсечете, может быть, даже, да, и впустите в свою жизнь новое какое-то начало туз посохов. Это может быть
новое дело, это может быть новый дом, который вы начнете строить, может быть, сад начнете сажать. То есть что-то в вашей жизни начинается заново, но подсказка через отпускание. Вот не бойтесь отпустить, не бойтесь здесь что-то оставить позади, да, и идите в это новое, идите в этот туз посохов, да. Итак, смотрим, чем сердце успокоится. Вуаля, старший аркан мир. Вот завершение какого-то этапа в вашей жизни, может быть, не самого простого по миру, да, переход на качественно другой уровень после старшего аркана мира. У нас арканы обновляются, да, мы знаем, все начинается заново, с чистого листа, и дальше идет дурак. То есть, а сердце-то успокоится тем, что все как будто уляжется, все успокоится вокруг вас, да, и вы придете к покою и умиротворению по этому аркану. Зачем вам это? Для союза, для свадьбы, для любви, для того, чтобы статус ваш изменился. Из свободного человека переходите в статус женатого. Из человека, который с кем-то живет, переходите в статус официально зарегистрированного. Может быть, религиозный брак, может быть, это какой-то союз важный и значимый для вас в плане личной жизни, ну и в плане работы тоже может отлично проиграться эта карта. То есть как будто вот такой цикл завершается, и новые возможности через новый союз идут в вашу жизнь. Здорово! Посмотрим, дорогие мои, чем сердце успокоится. Вытащим карту. И сердце успокаивается у нас выбором по сердцу, по душе. Судьба предоставляет возможности, а вы выбираете то, что вам нравится. Это здорово, хорошая карта семерка кубков. А для чего вам этот выбор? Какой выбор вы должны сделать? Паш мечей. Этот выбор должен быть, оглядываясь в том числе на кого-то, Паш мечей, перенимая чужой опыт. Это карта шпиона. Оглянитесь, посмотрите, что делают похожего, может быть, в вашей сфере, в вашей нише. Вот этот опыт нужно перенять. Опыт людей, которые состоялись в этом плане, да, и сделать этот выбор. Итак, карту итога давайте посмотрим, что же будет в итоге. Восьмерка пентаклей. Ваши профессиональные заслуги будут оценены по достоинству. Карта опыта, карта авторитета в вашей сфере и карта одобрения такого, знаете, социального одобрения, что это очень хороший специалист, это очень классный кузнец, он делает очень классные монеты, да, то есть здесь вас одобряют, это хорошо. Что вам это даст, одобрение? Мгм. Это даст вам возможность выбора в том числе. То есть ваш профессиональный статус даст возможность вам выбирать из нескольких вариантов, да, выбирать лучшее, скажем так. И эти варианты, они будут в вашей жизни, и это очень здорово, дорогие мои. Ну что ж, давайте мы перейдем к 3 картам, которые мы загадали в конце. И это личные подсказки для вас от Ленорман. Если вы не успели, ставьте на паузу, загадывайте сейчас. Первая, вторая, третья карта. Пишите в комментариях, какой номер вы загадали. И давайте будем смотреть. Напоминаю, есть запись на консультации и личные расклады. Итак, первая карта. Здесь к вам скоро придет информация о том, что кто-то не совсем честен в вашей жизни, и вы поймете, что происходит. Да? То есть кто-то носит маску тут, и вы это осознаете и поймете. Карта маски. Вторая карта. Карта лилии, доблесть, честь и покровительство пикового короля. Прекрасная карта на то, чтобы кто-то вам помог в значимом для вас вопросе. Ну и лилия – это у нас также карта чистых, хороших, светлых отношений. Третья карта. Будете наводить мосты и выстраивать отношения с кем-то, но при этом карта вас предупреждает и напоминает о том, что все мы разные, и у всех у нас, наверное, свой путь. И вот в вашей жизни, скорее всего, есть человек, чей путь вы не принимаете, не одобряете. Вот здесь посмотрите на это по-другому, с позиции того, что все люди не одинаковы. Пусть будет так или не будет, дайте обратную связь. С вами была Нея. Пока-пока.